Кирюха, мы куда едем? В пизду. Вообще? Нахуй ты это снимаешь? Надо фары включить. Прорвемся. Вот это заебись дорога. Бля, там из лужек, блядь, птицы вылетают. Сейчас крокодил выпрыгнет из лужи. Дракон. Вырвался, блядь. Короче, ребят, мы приехали. Зацените, как эта хуйня классно смотрится. Приехал туда, короче, набрался к темы, подхожу. Короче, мы приехали в заброшенный лагерь. Звездочка. Привет. Стартуем. Шкере. Кстати, ребят, аккуратно идти, тут колодцы открыты все. Блять, поднимай, сука. Леха, мы где? Мы в заброшенном Короче, детском поднимайся. лагере. Звездочка 3. Вот так. Нет, тут охраны. Короче, сафон в той части охраны. Кирилл. Мы идем в актовый зал. Вот она, сука. Давайте свет. Садитесь вот сюда. Во, я тебе говорил, короче, ТПХК и кто-то еще. Пацаны, посветите на потолок, пожалуйста, чтобы видно было. Ага. Капец. Мы бы сейчас зашли. тут залито. Да, я тебе говорю, тут вот стеночка есть. Это что, бутыль? Ну-ка, посвети. Здесь какие-то, блядь. Знаки лежат. Вот он, блядь. 9 километров. А, это может это отряды типа. Блядь, тут крысы ебаные. Сейчас сегодня сверху будут падать. Пацаны, тут есть ракета, нахуй, настоящая, блядь. Батя, на здорово. Там он еще к этому не стоит. Гендальф, А у меня сюда... Гендальф 5-литровый. Дмитрий, знаешь, почему тебя сейчас начали наебывать? Потому что мы подходим к спавну комаров. Это столовая. Светите, пожалуйста, светом. Че, пацаны? Мы че? Мы на... Че, мы тут вообще? Давай, проходи. Вон туда, вверх. Вот сюда, видите? Короче, смотри. Видишь вот эту хуйню перед нами? Это, короче, цех, где готовил, получается, да? Подожди. Короче, сейчас нам нужно... Посветите на меня, пожалуйста. Сейчас нам нужно идти вот сюда и чуть дальше. Светите светом, я нихуя не вижу. Вон, видите, там кусок бомжа валяется? Вот. Походу. А вот сюда нам идти. Это подвал. Здравствуйте, дорогие друзья. Че? А вот это, кстати, грузовой лифт, блядь, был. Че, пойдемте? Хуй пошли, блядь. Сейчас я посвечу. Нет никого. Где, блядь? Все. Дмитрий, не надо баянить. Хули тут это? Пацаны, а засейвиться можно? Ебать, там холодом дует. Да,
А ты что думал, блядь? Пацаны, селиться надо. Подвал. Вот сейчас просто смотри на стены, нахуй. А есть какой-нибудь флешечка, пацаны? Вот комары, нахуй, начинают меняться. Я флешечку накину. Вот, зацени. Только их тут сегодня мало. Они тут вообще... Спал. Короче, посветите в эту хуйню, мне стрёмно. Душева. Тут шкафы. Тут есть сральня, короче. Ну, там можно приобретаться, как попасть. Ребят, тут сральня. Да. Пройдемте дальше, пожалуйста. По нашей комфортабельной. Вот тут, короче, пиздец стрёмно. Вот тут валялся манекен. Я, блядь, просто иду, и там ебаный манекен, нахуй. Нет, да не ссы, там дальше еще есть здесь комната. Не ссы, Да пошли, блядь, мне свет нужен, ебаный. Так, это что у нас? Это сральня номер 2, походу. О, тут, кстати, что-то дохлое или нет, я хуй знает. Да это долбоеб, это не Посвети сюда. Вот, короче, мы идем Холодильная дальше. камера. Походу, эти холодно были вначале. Ну да, естественно. Вот сюда еще посветись, пожалуйста. Тут вообще просто, ну, просто комната. Холодильная камера номер 2. Они закрыты? Нет, открытую, там хавки дохуя лучше. Не, мы тут нашли какую-то хуйню один раз. Я ее съел, да? Теперь Да. вечер. Бургер. Ой, блядь, вы слышали это? Ну да. Ой, дымку сними. Ебать, тут жарко. Так, где моя палка? Так, пойдем в что-нибудь следующее, короче. Стараемся делать так. Кирилл, вас видно. Странно, что без видения. как бы везде охранники тусуются на входе сюда, а не в середине, блядь, тусовки. Там просто есть въезд под охрану. Как бы вот тут следы колеса вот здесь. Не, наверное. Там Енисей. Это наша Жопа мать. суицид Тима. Жопа матов. Главный тут Кирилл. Он будет всех убивать. Это по Енисею плывет. Мне показалось. Да похуй. Я не знаю, я не был так далеко. Егор, ты на переводку. Воняет прям рекой. Да. Кирилл пытается отчаянно развести костер. Естественно, блин. Смочили на цветка, ага, хорошо, давай. Говно. Очень плохо. Дмитрий, выигрывай. Дмитрий, вы проебали. Мы что-то, походили, тут прикольно. Мы решили сделать так небольшой привальчик. Тут вот пацаны костерчик жгут. Вон пацаны за палками пошли. Короче, вот такой вот привальчик пиздатый. Там Кирилл дрова собирает, там жопы сосет. Вот тут костерок, блядь. И сейчас просто приходит охранник и говорит: вы что, ебанутые, вы что тут делаете, блядь? Вася, привет! Ты пропускаешь лютый движение. Да, ты ж там... Мы в лагерь заброшенный ездили в Звездочках. Кирилл нашел себе друга Антона, статую. Он колонна, ему похуй. Окна ему пофиг. За твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зелені, за те, що вчора. Короче,
короче, вот такой небольшой трипчик. Всем спасибо. Подписывайтесь, смотрите, ставьте лайки и не будьте долбоебами. Кирилл, сделай что-нибудь. Или рыжий, потом бучер. Да, сначала я, потом бучер. Еще и погрузиться в машину надо.